Еще один способ работы с простудными заболеваниями. Обыкновенный зеленый кофе. Вот он. Вот столько где-то наливается на стаканчик, заливается холодной, именно кипяченой водой. И стоит часа 4-5. Затем эту воду выпивают. Опять туда же наливают. Почему холодно-кипяченая? Потому что простая сырая вода, она как бы немножко плесневеть начинает. Кипяченая вода не плесневеет. И так в течение 2, а то бывает и дольше суток, одну и ту же пьем. Результат сразу с первого раза. Перестает кашель, даже длительный старый хронический кашель проходит. Вот показываю специально на просвет жидкость, которая зелененького цвета, настоянная. И эта же жидкость и пьется. Очень хорошо, профилактика для, вообще иммунку повышает. Показываю, как она пьется.